Доброе утро, дамы и господа. Я желаю вам, я говорю вам, добро пожаловать. Je vais vous demander de ne pas trop regarder mon visage parce que j'ai une allergie depuis 2-3 jours à un médicament allopathique. Я прошу вас извинить меня за мой внешний вид. Дело в том, что я принимаю сейчас аллопатические медикаментозные средства, и вызвало это у меня аллергию на лице. И я должен вам сказать, за всю свою жизнь это практически первое аллопатическое лекарство, которое я взял на себя смелость принять, и это вызвало такую реакцию моего организма, все сразу высыпало на лицо. Bien, on va essayer en 2 jours de vous expliquer la différence de germétique et de la cosmétique traditionnelle. За эти 2 дня, что я буду с вами, я попытаюсь вам объяснить ту разницу, которая существует между продукцией жирный тик и другими медицинскими препаратами. И я думаю, что все вы слышали о жирный тик, а некоторые даже хорошо знают. Voilà, donc ça a démarré il y a pas mal d'années, à peu près maintenant 49 ans. И это все родилось, понятие жирный тик родилось так давно, что сейчас мне страшно даже вспомнить, что с тех пор прошло 49 лет. Moi, je suis médecin biologiste. Я являюсь врачом по профессии, но кроме этого я биолог. Et je m'étais spécialisé à l'époque dans les problèmes de peau chez les gens brûlés. И 50 lет тому назад моя специализация была это проблемы кожи у ожоговых больных, у ожоговых пациентов. J'ai travaillé pendant 11 ans dans des hôpitaux de centres de grands brûlés dans le monde. И 11 лет моей жизни я провел в больнице для ожоговых больных. Это были самые крупные больницы того времени в мире. On était des équipes de biologistes, on faisait des biopsies de la peau. И мы, биологи, делали биопсию кожи у ожоговых пациентов. Et on étudiait au microscope électronique comment on pouvait aider les chirurgiens réparateurs à avoir moins de cicatrices, mettre des meilleures greffes, etc. И мы помогали хирургам для восстановления этой обожженной кожи. Мы думали, что можно сделать. Или нужно обязательно трансплантацию кожи, или какие-то другие методы могли бы позволить облегчить страдания этих больных. Donc toute cette période a été positive et négative pour moi. И, конечно, этот период для меня имел как позитивное значение, так я получила очень много негативных впечатлений. Positif parce que ça m'a permis de faire des recherches que je n'aurais jamais pu faire personnellement. Что касается позитивно, в первую очередь это позволило мне делать такие изыскания, исследования в лаборатории, которые я бы никогда не смог сделать, если бы начинал не в таких крупных лабораториях. Dans des centres de recherche hospitaliers, on peut faire des recherches que personnellement on ne peut pas faire. То есть в рамках этих больниц я мог действительно делать такие исследования, которые в собственной лаборатории, которые у меня в то время не было, я бы, конечно, и не сделал. Et toutes ces recherches en hôpitaux m'ont appris beaucoup de choses. И к тому же все эти исследования помогли мне понять очень много вещей, о которых я и постараюсь вам рассказать самым подробнейшим образом сегодня. Ça, c'est le côté positif. Это я говорю вам о тех позитивных вещах. Le côté négatif, c'est que la médecine traditionnelle m'a beaucoup déçu. Что же касается моих негативных впечатлений от этих 11 лет моей жизни, это то, что я абсолютно разочаровался в традиционной медицине. Beaucoup déçu, pourquoi? Parce que entre les études de médecine en France, c'est 8 ans, 9 ans. Почему я так разочаровался? Pour devenir médecin, dans les études de médecine, c'est 8 ans, 9 ans. Во Франции для того, чтобы стать врачом, нужно, по крайней мере, учиться 8-9 лет. Это минимальные сроки обучения. Et au cours de ces 11 années dans les hôpitaux, и вот эти 11 лет, которые я провел еще плюс, кроме этих 9 лет, которые я учился в медицине, все это, в принципе, 20 лет моей жизни. Une chose m'a beaucoup déçu, c'est-à-dire que ça n'allait pas dans ma philosophie de pensée. И чего я так и не смог понять за эти 20 лет обучения теоретического и практического. C'est qu'en médecine traditionnelle, en dermatologie, on ne s'occupe que des effets des maladies, jamais des causes. Я убедился в одном, что медицина
существующая медицина всегда старалась вылечить и заниматься последствиями болезни, но ни разу медицина не задумывалась и не учила нас задумываться над тем, а что же предопределяет появление этих недугов. Trouvez-moi une seule maladie qui se traite par la cause, vous n'en trouverez pas. И вы врачи, и если вы мне скажете, что вот при лечении этой болезни в первую очередь лечат те предпосылки, которые могут вызвать это заболевание, вы не найдете такого. Quelques exemples si vous voulez, vous êtes diabétique par exemple, dysfonction du pancréas, Давайте vous n'avez возьмем pas assez d'insuline. самые простые примеры. Например, вы диабетик, у вас дисфункция поджелудочной железы, и вы лечитесь, принимаете лекарства. Que fait la médecine traditionnelle? Piqûre d'insuline. On compense l'organe malade sans soigner l'organe malade. И что делает в этом тогда традиционная медицина? Вам вкалывают инсулин, то есть компенсирует дисфункцию поджелудочной железы, но, уверяю вас, это совершенно не лечит саму поджелудочную железу. Donc vous êtes dépendant après de votre insuline. То есть вас просто делают инсулинозависящим до конца вашей жизни. Vous êtes asthmatique, par exemple, maladie allergique par excellence. Или же возьмем другой случай, вы астматик, это все знают, что это аллергическое заболевание. Dont la cause, comme toutes les maladies allergiques, sont le système immunitaire en baisse. И вы знаете, что причина астматических заболеваний это то, что ваша иммунная система не справляется. Que fait la médecine traditionnelle? Что делает традиционная медицина? Вам вкалывают или вам прописывают кортизон. Le cortisone est un anti-inflammatoire qui va développer les alvéoles des poumons pour permettre de mieux respirer. Конечно, кортизон это противовоспалительное, которое будет развивать которое будет помогать больному дышать лучше. Mais malheureusement, cette cortisone va passer par la voie respiratoire et va aller baisser encore plus les moyens de défense. Но, к сожалению, этот кортизон, попадая в ваш организм, он еще больше будет понижать иммунные защитные силы организма. То есть опять создается этот порочный круг. Personne n'a pensé à renforcer le système immunitaire. То есть прежде чем лечить легкие, никому не пришло в голову, а может быть надо начинать с того, что повышать защитные силы организма, помогать вашей иммунной системе. En dermatologie, c'est pareil, excusez-moi, je sais qu'il y a beaucoup de dermatologues dans la salle. И уверяю вас, что в дерматологии то же самое. Я думаю, что здесь в зале в основное преобладание врачей это дерматологи. Vous avez un eczéma, par exemple. Например, ваш пациент жалуется на экзему. Qui est une maladie qui se voit sur la peau, mais qui vient de l'intérieur. И вы знаете, что, конечно, экзема в первую очередь проявляется на коже, но идет изнутри. Поражение внутренних органов. Qu'ont les dermatologues pour soigner l'eczéma? Des crèmes à la cortisone. И что делает дерматолог? Лучший способ лечения традиционной медицины, это вам кортизон накладывают теперь уже на кожу. Cette cortisone va pénétrer par les pores de la peau, va aller dans tout le système endocrinien et baisser encore plus ses moyens de défense. И, конечно, кортизон проникает через кожу в ваш организм и еще более угнетает вашу иммунную систему. То есть реакция, в принципе, противоположная. Хотя на коже у вас ваша аллергия может и уменьшаться. Et je vous citerai comme ça toutes sortes de maladies, aussi bien de la peau que organique. И я мог бы вам сейчас как иллюстрацию дать еще десятки заболеваний, которые могут быть кожные или же органические. En médecine traditionnelle, on ne s'occupe pas des causes internes. Но один вывод, что касается традиционной медицина совершенно не собирается заниматься причинами внутренними ваших заболеваний, которые проявляются на коже и наружно. Et alors, si on bifurque vers l'esthétique traditionnelle, и если мы вернемся к нашей традиционной эстетике, которая, в принципе, нам ближе, c'est exactement pareil. Происходит абсолютно то же самое явление. Si par exemple vous avez une personne qui commence à faire de l'acné sur les joues, là. Например, вы видите пациента, у которого проявление акне на щеках, на лбу. Vous savez que les joues, le front, les épaules en haut, les fesses. Вы знаете, что щеки, лоб, спина и также ягодицы. Méridien du foie. Они связаны с печенью. Tous ces aspects. Они связаны меридианами, электрической системой вашего организма с печенью. Toutes
toutes ces acnées qui vont se développer sur les joues, le front, le dos, les fesses, c'est que vous avez un foie saturé, en То mauvaise есть santé. эти проявления акне вот на этих зонах в первую очередь говорит о том, что у вас проблемы печени. Alors il y a des très bons produits sur le marché de la cosmétique traditionnelle pour soigner l'acné. И уверяю вас, что на традиционная косметология имеет великолепные с их точки зрения средства, которые борются с этими акне на щеках и на других видимых и невидимых частях вашего тела. Des produits qui assainissent le terrain, Эти продукты, конечно, в первую очередь, они дезинфицируют, осушают кожу, des produits qui désinfectent, которые дезинфицируют, quelques produits qui renforcent les moyens de défense de la peau, и даже они могут слегка улучшать иммунную защиту кожи, qui s'occupent du foie. но при этом абсолютно не делают ничего для того, чтобы нормализовать работу вашей печени. Personne. И никто даже не подумал о вашей печени. Et c'est comme ça pour tout. И это только одна из иллюстраций, происходит абсолютно на всех уровнях лечения. Donc il faut savoir deux choses en esthétique efficace. И если вы хотите заниматься эффективной эстетикой, вы должны знать две вещи. Deux choses. C'est que la première, je vais vous l'expliquer, chaque être humain a des carences personnelles. Первое, что вы должны знать, что каждый человек вообще, каждый сидящий в этом зале, у него собственные проблемы здоровья, собственные недостатки здоровья. Qui carences organiques vont créer des carences psychiques. Эти органические недостатки могут привести к каким-то проблемам психическим. Qui l'ensemble des deux, carences organiques et psychiques, vont créer les carences esthétiques. А затем уже эти органические проблемы и психические проблемы приведут к проблемам кожных, то есть выявятся уже наружу, на вашей коже, на вашем лице. L'esthétique, c'est le bout de la chaîne. C'est la résultante de l'organique et du psychique. Эстетика – это то, что стоит уже в конце цепи. В начале органика, затем психика, и как результат сочетания органики и психики – это уже эстетика. Donc, si vous voulez faire de l'esthétique efficace et durable dans le temps, И если вы хотите помочь человеку с эстетическими проблемами, чтобы ваша помощь была не просто эффективна, но еще и длительного характера, il ne faut pas s'occuper seulement de la peau de vos clients, mais de ce qui se passe à l'intérieur de leur corps. не бросайтесь лечить только его пострадавшую кожу, загляните вовнутрь больного, посмотрите, что же происходит с его организмом. Pensez que la peau n'est que le reflet de vos carences internes. Так как то, что происходит у вас на коже, это просто зеркальное отражение того, что происходит внутри вашего организма. J'irai même plus loin, la peau est un signal d'alarme. И более того, это не просто зеркало, это сигнал тревоги. Посмотрите на себя в зеркало и скажите себе, все ли в порядке с моим организмом. Dès que quelque chose apparaît sur la peau, que ce soit de l'acné, que ce soit un eczéma, que ce soit le vieillissement complètement, Как только что-то появилось на коже, это может быть акне, это может быть экзема, но это может быть просто вы видите, что вы, извините, катастрофически стареете на глазах. c'est un signal d'alarme qu'il se passe quelque chose d'anormal à l'intérieur de votre corps. Это сигнал тревоги о том, что в вашем организме что-то дало сбой. Какой-то внутренний орган вызывает все вот эти видимые изменения у вас на лице и на коже. Alors tous les êtres humains ont des carences dès l'enfance, dès la petite enfance, des carences différentes. Когда я Pourquoi? говорила о том, что у каждого у нас какие-то проблемы, не только сидящих в зале, а вообще эти проблемы начинаются с младенческого возраста. Pourquoi? Pourquoi se nourrit-on? Il faut manger, il faut boire, il faut etc. etc. И почему все эти проблемы возникают с младенческого возраста? Просто потому, что как только мы родились, мы должны питаться. Mais tout ce que vous absorbez passe par un système qui s'appelle le système digestif. А все, что вы поглощаете, все это проходит через вашу пищеварительную систему, qui va transformer votre alimentation en nutriments essentiels, vitamines, oligo-éléments, acides aminés. и ваша пищеварительная система позволяет всем продуктам питания, которые вы поглотили, превратиться в олигоэлементы, в витамины, в аминокислоты, которые необходимы для вашей жизнедеятельности. Qui vont vous permettre de bien ou mal vivre. И в зависимости от того, как ваш организм справляется с этой задачей, будет зависеть качество вашей жизни. Malheureusement, le système digestif des êtres humains
fonctionnent totalement différemment d'une personne à l'autre. И, к сожалению, а может быть и к счастью, у всех людей вот эта пищеварительная система, она функционирует не одинаково. У каждого своя собственная индивидуальность с индивидуальными особенностями. On prend un exemple, une famille de 5 personnes. Возьмем простой пример. Семья из 5 человек. Le père, la mère, la grand-mère, 2 enfants. Допустим, 2 родителей, бабушка и 2 детей. Ils vivent pendant 20 ans ensemble. Они 20 лет живут под одной крышей. Ils mangent la même chose. 20 лет, Ils естественно, respirent la même chose. они питаются одной и той же пищей, ont les mêmes приготовленной stress. мамой. Они живут в одном и том же воздухе, и при этом они переживают одни и те же семейные стрессы, более или менее одинаковые. Si vous observez cette famille, c'est des statistiques mondiales. Hein. И я вам сейчас говорю из мировой статистики. Допустим, понаблюдаем за этой семьей из 5 членов. Vous en aurez toujours 2, ça peut être la grand-mère, un enfant qui pète la forme. И при этом может быть бабушка и один внук, которые пышут здоровьем. И это может быть самый маленький, самая старшая. 2 autres, toujours fatigués. Что касается 2 других, уже они явно не в такой блестящей форме, он вам очень хорошо это Et un, toujours malade. И один, который практически все время болеет. И, конечно, вопрос, Ils ont почему? mangé la même chose, Ведь ils ont vécu условия la одни même и chose, те же, они ils питаются ont eu les mêmes одинаково, stress. они все переживают одинаково. Ils n'ont pas synthétisé de la même manière. Все отличие в том, что у них у каждого своя пищеварительная система, и они синтетизируют все необходимые для жизнедеятельности продукты совершенно по-разному. Par exemple, madame, vous mangez des carottes, Например, вы можете есть сколько угодно моркови, vous allez synthétiser au niveau du foie la vitamine A de la carotte. и у вас прекрасно работает печень, и у витамина А у вас более чем нужно, во всяком случае в норме. Moi, je mange des carottes, je ne synthétise pas la vitamine A des carottes Я au могу foie. питаться только морковью, но если моя печень не будет синтетизировать витамин А, то извините, это все потерянное время и труд. Il faudra que je trouve cette vitamine A dans le brocoli, l'épinard, etc. Значит, если мне абсолютно не показана морковь, я должен пытаться восполнить это витамин А, но, допустим, шпинат или какие-то брокколи или что-то другое, потому что мне необходим этот продукт. Мой организм и морковь несовместимы. Donc je vais vous expliquer sur cette feuille toute votre vie, simplement, parce que sinon il faut quelques années. И я постараюсь сейчас вот на этом листке нарисовать, графически изобразить жизнь каждого. Et ce que je vais vous expliquer, c'est ce qu'on devrait apprendre à l'école maternelle. И вот то, что я вам объясняю, я считаю, традиционная медицина должна была начинать преподавать это детям до школьного возраста, как только они научатся хоть что-то понимать. Et donc toutes les études de médecine, de А dermatologie, зачем же etc. доводить до сведения и много раз говорить об этом во всех обычно обучениях, и не только в школьном, но и в медицинских институтах, этому надо было научить, тогда бы у людей было гораздо меньше проблем со здоровьем. Et cette feuille, on y reviendra pendant les 2 jours, parce qu'à chaque fois qu'on parlera d'un cas esthétique, on И reviendra. обратите внимание, к этому листочку мы будем в течение 2 дней возвращаться все время. Потому что как только вы у меня спросите проблему какую-то эстетическую проблему, конкретное заболевание, я вам сразу покажу эту схему и скажу, а вы помните, как я вам рассказывала? Alors, en premier, il faut savoir que dans le corps humain, vous avez quelques milliards de cellules. Первое, вы должны знать, что человеческий организм состоит из миллиардов и миллиардов клеток. Qui se démultiplient en permanence, Эти клетки размножаются все время, qui meurent en permanence, которые постепенно погибают, и это происходит тоже неотвратимо. et dont chaque cellule a une composition organique bien précise, И у каждой клетки организма есть свой собственный органический состав в зависимости от органа, какому органу принадлежит эта клетка. et un temps de vie bien précis. И к тому же каждая клетка каждого органа имеет совершенно определенное количество дней жизни. Quand vos cellules se démultiplient, naissent, Следовательно, вот вам нарисована клетка, которая родилась, которая размножается. elles ont une composition bien précise suivant l'organe, suivant la cellule de Я уже l'organe, говорю вам, что у этой клетки четко определенный органический состав в зависимости от клетки печени или другого органа. et une composition organique complète.
mais dans des proportions totalement différentes des vitamines, oligo-éléments, при faciles. этом во всех клетках любого органа обязательно присутствуют и олигоэлементы, и аминокислоты, и витамины. Но только пропорция этих элементов разная в зависимости от органа. La composition organique de la cellule du foie n'est pas la même que la composition organique de la cellule du pancréas. Sinon, ça serait le même organe, avec la То même есть fonction. пропорция этих органических элементов, допустим, у поджелудочной железы и печени совершенно разная, потому что если бы это были одни и те же клетки, значит, это был один и тот же орган, а поскольку органы разные, то и клетки, состав, пропорции состава разные. Donc chaque cellule de votre corps, suivant l'organe, la paroi, la veine, la peau, И мы говорим о l'épithélial, разных органах. Это может быть кожа, composition bien précise. это может быть желудок, это может быть печень. Совершенно четкий органический состав клетки. Et vous avez certaines cellules qui vivent, il y en a qui vivent 12 jours, c'est pas beaucoup. И есть такие клетки органов, которые живут всего 12 дней. La cellule épithéliale de la peau vit 45 jours, que vous ayez 20 ans, 40 ans, 60 ans, elle va vivre 45 И jours. что касается, допустим, клетки вашей кожи, то эта клетка живет 45 дней. И при этом неважно, вам 2 месяца или вам 100 лет. Ваши клетки кожи живут 45 дней. Il y en a qui vivent certaines 77 jours, 122 jours. И при этом есть клетки, которые живут 70 дней, есть клетки, которые живут 120 дней. То есть клетка любого органа предопределена жить столько дней, сколько ей положено. Au fur et à mesure de leur temps de vie, ces cellules se dénutrissent petit à petit, И perdent de leur это concentration. схематически вот жизнь этой клетки до верхней части, когда эта клетка теряет свои питательные вещества, олигоэлементы, витамины, и потихонечку, теряя их, становится абсолютно нежизненно способной и умирает к концу своего срока жизни. Meurt de dénutrition et s'extériorise de votre corps. Hein? Умирает она именно потому, что у нее уже больше нет питательных элементов, она уже все потеряла всякую жизнеспособность, и после того, как клетка погибла, она выводится из организма, она не остается. Un corps en bonne santé ne garde pas ses cellules mortes. И учтите, что именно здоровое тело, здоровый организм никогда не хранит свои погибшие клетки, мертвые клетки, но выводятся мертвые клетки из здорового организма. 80% de vos cellules mortes sortent par les pores de la peau par la transpiration. 80% клеток удаляются из организма при помощи потоотделения. Un jour que vous transpirez un peu en faisant un peu de sport, vous grattez, mettez dans un microscope, vous verrez les cellules mortes. И если Je suis pour вы rien. хорошо пропотели, вы посмотрите на ваше выделение, потовыделение через микроскоп, и вы увидите, что это скопление мертвых клеток. Et 20% sortent par les selles, les urines, les yeux, le nez, tout ce qui И sort de что votre corps. касается оставшихся 20% мертвых клеток, они выводятся остальными, то есть это урин, это все остальные выделительные функции вашего организма. Vous vous mouchez, mettez dans un microscope, Попробуйте vous voyez когда-нибудь les cellules mortes. посмотреть то, что вы выделили на носовой платок, посмотреть через микроскоп, вы увидите это скопление мертвых клеток, это больше ничего. Точно так же урин и так далее. Voilà, ça c'est le cycle cellulaire chez l'être humain. То есть я вам рассказал о клеточном цикле живого человеческого организма. Et si on veut expliquer le vieillissement cellulaire, И именно этим циклом можно объяснить клеточное старение. si on prend par exemple la cellule épithéliale qui vit 45 jours, Например, мы взяли с вами эпителиальную клетку, клетку кожи, которая, как мы только что говорили, живет 45 дней. à 22 jours et demi, c'est-à-dire à la moitié de sa vie, И когда проходит 22,5 дня жизни, то есть половина жизни каждой эпителиальной клетки, quand vous avez 20 ans, elle est encore nourrie comme ça, à la и moitié de sa vie, если votre вам, cellule 20, épithéliale. если вам 20 лет, ваша клетка будет выглядеть так, в середине своей жизни. Вы видите, она еще вполне жизнеспособна, она потеряла часть своих элементов, олигоэлементов, часть витаминов, часть аминокислот, но она еще вполне жизнеспособна. À 60 ans, à la moitié de sa vie, votre cellule épithéliale est déjà dénutrie comme ça. Если же вам 60 лет и больше, уже в середину своей жизни ваша клетка уже потеряла большую часть своих элементов, и она уже гораздо менее жизнеспособна, чем у 20-летнего. Ce qui veut dire que plus vous allez avancer dans l'âge,
malheureusement, plus vos cellules dans votre corps vont se dénutrir rapidement. К сожалению, чем дальше вы двигаетесь к концу вашей жизни, тем клетки всего вашего организма теряют все свои элементы, полезные жизнедеятельные элементы, гораздо быстрее, и именно этим объясняется старение человеческого организма. Et amener petit à petit le vieillissement cellulaire de la peau, du système immunitaire, du système nerveux, du système Поскольку мы scientifique, etc. говорим о всех системах жизнедеятельности человека, это иммунная система, это клетки, кожи, всех внутренних органов, то это общее старение организма, а не только на одном уровне. Mais ces cellules, toute votre vie, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut les nourrir, malheureusement. Следовательно, что можно сделать, чтобы избежать стремительного старения? Значит, нужно, чтобы ваши клетки подпитывать. Их нужно подпитывать, чтобы они к концу своей жизнедеятельности имели еще возможность жить. Alors, je vais vous expliquer simplement le système digestif, sinon il faut 6 mois à peu près ou 1 an. И сейчас, может быть, вам это покажется наивным, но я постараюсь вам объяснить буквально схематично вашу пищеварительную систему, так как мне это объясняли лет 6. Alors, le système digestif est composé de 4 organes principaux. Пищеварительная система – это деятельность 4 основных органов. Le foie qui est le plus important, je vous explique Самое pourquoi. главное, конечно, это печень. Вы знаете, я много раз об этом буду говорить, почему печень – это основа жизнедеятельности человеческого организма. Le pancréas, Кроме этого, справа это поджелудочная железа. la vésicule biliaire, Это желчный пузырь, который находится слева от печени, et l'estomac. и желудок. Alors, le foie est l'organe le plus élaboré de votre corps. И печень – это самый совершенный орган вашего тела. Parce que c'est le seul organe qui peut se régénérer à 100%. Это единственный орган, который восстанавливается на 100%. Он способен к восстановлению. Par exemple, vous avez un accident grave, vous avez un choc sur le foie, Например, в результате какого-то страшного несчастного случая вы получили удар по печени, on va vous enlever une partie du foie, un tiers, la moitié par и у opération. вас, возможно, была операция на печень, и вам удалили часть печени, половину печени или даже больше. Suivant votre âge, entre 6 mois et 2 ans, il est entièrement reconstitué. И в зависимости от вашего возраста, то есть, как я уже говорил, силы человека теряются ближе к его концу жизни, печень полностью восстановится от 6 месяцев до 2 лет. И печень будет полностью восстановлена. Si on vous enlève la moitié d'un ovaire, la moitié d'un thyroïde, vous resterez toute la vie avec la moitié Если d'un же вам organe. уберут, извините, яичники или уберут половину щитовидной железы, уверяю вас, ни яичники, ни щитовидная железа никогда не восстановятся. Тогда вы будете жить с частью вашего органа. C'est pour ça que le foie est l'organe le plus important, parce que c'est par le foie que vous allez bien ou mal synthétiser ce que vous absorbez. И я еще раз говорю, почему печень настолько важна для жизнедеятельности человека, потому что через печень проходит процесс синтетизации, то есть именно процесс усвоения необходимых элементов проходит через печень. Et le but de votre vie est de caresser votre foie de И temps en temps. поэтому, если вы поставите целью своей жизни я защищаю свою печень, то и жить вы будете здоровым. Plus vous caresserez votre foie, moins vous aurez de maladies. Чем больше вы будете заботиться о своей печени, тем меньше вы будете болеть, тем лучше ваша печень будет заботиться о вас. Bien, malheureusement, la vie qu'on mène et l'alimentation qu'on mange ne se prêtent pas à avoir un foie en bonne santé. Но, к сожалению, то, как мы живем, и самое главное, то, как мы питаемся в нашем индустриальном мире, не позволяет защитить нашу печень в должной степени. Je vais vous prouver par votre manière de vivre que vous ne laissez jamais de temps de repos à votre И foie. сейчас я вам нарисую схему, которая четко вам покажет, насколько мы эксплуатируем нашу печень и насколько мы, в общем-то, разрушаем ее, сами даже, может быть, не догадываясь об этом. Si on apprenait à l'école maternelle à se servir de son foie, il n'y aurait plus de maladies sur la И terre. если бы ребенка научили правильно питаться, и при этом до него бы дошло, почему он должен так питаться, то, уверяю вас, проблемы печени не оставалось бы в современном мире. C'est une catastrophe
économique d'ailleurs. Но тогда бы, говорит Лапорт, господин Лапорт, что не было бы и современного мира, так как современный мир держится на эксплуатации здоровья человека. Parce que la santé, c'est le meilleur business. Потому что нет больше лучшего бизнеса, чем бизнес на вашем здоровье. Milliards d'euros. И, конечно, не было бы такого всеобщего благосостояния, во всяком случае, тех, кто зарабатывает на этом, если бы каждый сам заботился о своем здоровье. Alors, on va voir comment en Russie vous mangez. Сейчас мы посмотрим, как вы питаетесь в России. C'est pas mieux en France, rassurez-vous. Ну, уверяю вас, французы не едят лучше, может, они едят вкуснее и больше, но не лучше. Alors, je suppose que vous faites 3 repas par jour, parce que c'est le maximum. Мы будем думать так, что вы все питаетесь 3 раза в день, что больше вы не едите, и это действительно и не нужно. 3 раза – это максимальное количество еды. Ceux qui mangent entre les repas, c'est pire que tout. Hein. Те же, кто еще перекусывает между двумя трапезами, те прямо разрушают свое здоровье. Alors, vous prenez en général votre petit déjeuner vers quelle heure moyenne, hein? Во сколько в среднем вы завтракаете? À quelle heure 7 heures? Moi, c'est 6 heures tous les matins. 7-8. 7, 8? Entre 7 и 8. Mais 7 heures. Тогда, Moyenne, 7 heures. если разрешите, мы 7 часов запишем. 7 heures. Bien, je voudrais savoir si au cours de votre vie professionnelle, vos études personnelles, vous avez appris en combien de temps un système digestif était capable de synthétiser tel ou tel aliment. Здесь врачи. Кто-нибудь когда-нибудь, кроме господина Лапорта, вас обучал именно, за сколько времени усваиваются все те элементы, которые вы поглощаете, допустим, за завтраком? Вам называли точно, за сколько усваивается, сколько нужно времени организму, чтобы все это переработать, выбросить шлаки и усвоить то, что необходимо для вашей жизни деятельности? Dans l'alimentation, vous avez Учили вас этому? Non. On ne leur a jamais appris. Mais c'est grave, c'est très grave. C'est ce qu'on devrait apprendre, je vous dis, И soit à l'école maternelle, я не dans les задаю études de этот médecine. праздный вопрос, потому что мне всегда кажется, хочется услышать, что да, нас четко учили, сколько когда нужно есть для того, чтобы быть здоровым. Dans l'alimentation, vous avez des éléments qui se digèrent rapidement, 3-4 heures. Дело в том, что скорость усвоения вашим пищеварительным трактом элементов, которые вы употребили в пищу, зависит от того, что вы съели. Скорость совершенно разная. Et d'autres éléments de l'alimentation qui se digèrent très lentement, 8, 10, 12 heures. Потому что некоторые усваиваются в течение 4 часов, а крайность это 12 и даже больше часов для того, чтобы усвоить то, что вы потребили в Alors on va пищу. prendre 2 extrêmes. И поэтому мы сейчас возьмем, как всегда, Une feuille de salade мы берем листик салата, который вы съели зеленым, qui se digère à 40 ans en 4 heures. и обычно 4 часа вполне достаточно для вашего пищеварительного тракта, чтобы этот салатик полностью усвоился. Votre système digestif, votre foie en particulier, va mettre 4 heures pour garder les vitamines, les oligo-éléments. То есть печени нужно 4 часа, чтобы из этого салатика, из листика салатика, взять необходимые олигоэлементы, необходимые витамины, аминокислоты и, так сказать, для того, чтобы усвоить все, что нужно в этом салатике. Вы сыр едите в России? Да или нет? Extrême de l'alimentation, Дело в том, что la feuille de salade 4 потому heures, что если салатик усваивается за 4 часа, то сыр – это крайняя противоположность. le petit morceau de fromage, n'importe lequel, И 12 heures. при этом не важно, какой сыр. Любой сыр усваивается 12 часов. И это берется среднего качества пищеварительный тракт. То есть берется среднее. Alors, le petit déjeuner, c'est le repas santé, c'est le repas énergie de la journée, c'est le repas que vous synthétiserez à 100%. И завтрак – это единственная трапеза, когда вы можете есть смело все. Потому что за день вы все переварите. Все, что необходимо организму получить из продуктов, которые вы употребили утром, организм с этим справится, никаких проблем. Donc si au petit déjeuner vous mangez entre la salade et le fromage et des centaines de choses à manger, То есть вы можете выбирать от двух крайностей, от салатика до сыра, все остальное усваивается вот между ними. Поэтому вы можете с завтраком есть все, что вам вашей душе угодно. Вы все это переварите. vous
vous allez avoir une synthèse de digestion, un temps de digestion, entre les 4 heures de la salade et les 12 heures de fromage, environ 7 heures de digestion le petit И déjeuner du matin. поскольку мы взяли опять крайности, мы считаем, что вы могли съесть листик салатика или сыр, и в основном мы берем, что завтрак вы усвоите за 7 часов. То есть среднее между листиком салатика и сыром. Ce qui veut dire qu'à 14 heures, c'était 7-14, à 14 heures, vous aurez synthétisé 100% de votre petit déjeuner du matin. И значит, 14 часов, то есть 2 часа дня, все, что вы съели за завтраком, все это организм принял, печень все усвоила и снабдила ваш организм теми необходимыми полезными питательными веществами, без которых вы просто не можете жить. Bien. Ensuite, vous prenez votre déjeuner vers quelle heure? Midi, une И heure? обычно обедаете вы во сколько? En moyenne? Он возьмет среднее, назовите что-нибудь. 2 heures, 2 heures, 3 heures. 14 heures. Oh, vous êtes comme les Espagnols alors. Вы говорите как испанцы. Французы нет, у французов завтрак в 12, но у них первый завтрак, второй завтрак в 12 часов. 14 heures, ok. Donc je vous signale que votre système digestif ne s'est jamais arrêté. Но Vous arrivez à la обратите fin de la внимание, digestion все эти до et il recommence. 14 часов ваш весь пищеварительный тракт был занят плотной работой. Не отдыхал ни минуты, он усваивал все то, что вы съели за завтраком. Ce qui veut dire que de 7 heures à 14 heures, votre système digestif a travaillé 7 heures sans s'arrêter. То есть это 7 часов жесткой, полезной работы. Представьте себя через 7 часов работы на своем рабочем месте. Quand vous travaillez 7 heures sans vous arrêter dans votre business, vous commencez И à être un peu fatigué. он представил себя на вашем месте после того, как вы 7 часов проработали без отдыха. Вы видели, обратили внимание, как вы voulez-vous leur montrer comment il se sent. C'était très, très suggестив. Это ваше состояние вашей печени после 7 часов непрерывной работы в 14 часов дня. Ce qui veut dire qu'à 14 ans, vous allez redémarrer une digestion sur de la fatigue digestive déjà. То есть ваша печень, которая честно выполнила свою работу, снабдила ваш организм всем необходимым, продолжает свою трудовую деятельность. Donc la digestion de l'après-midi va être ralentie d'environ 25 à 30% И de ralentissement par la fatigue digestive. скорость и качество работы печени ухудшилось на 20-30%. Почему? Потому что печень устала, и весь пищеварительный тракт ваш достаточно притомился. Ce qui veut dire qu'entre la salade et le fromage, il y aura beaucoup de choses à manger le midi. И теперь он считает, что вы достаточно плотно едите днем, он опять берет в крайности салатик и сыр, то есть вы все, что уже съели за обедом. Vous aurez une moyenne de digestion légèrement plus lente à cause de la fatigue digestive. И из-за того, что ваша печень уже притомилась и работает на 20-25% хуже, вам потребуется уже 8 часов времени для того, чтобы печень непрерывным трудом и весь желудочно-кишечный тракт попытались усвоить то, что вы съели уже за обедом. Ce qui veut dire qu'à 22 heures, le soir, vous aurez fini de synthétiser 70%, 74% de votre repas. Следовательно, после 8 часов трудовой деятельности желудочно-кишечного тракта вы усвоили к 22 часам примерно 70% того, что вы съели за обедом. Et qu'est-ce que vous faites le soir? Vers quelle heure vous dînez? И он, господин Набор, считает, что, наверное, после этого вам все-таки хочется почему-то поужинать. Во сколько? Moyenne, non? Во сколько? 8 heures. Тогда давайте возьмем 9 часов среднего. 9. 9 heures, ça fait 21 heures. C'est ça? Oui, 21 heures. Следовательно, в 21 час, непонятно почему, вы снова хотите кушать. Alors, je vous signale qu'à 21h, 22h, vous êtes juste à la fin de la digestion du midi. Почему Ça вы ne s'est jamais непонятно arrêté. почему? Потому что, в принципе, ваш желудочно-кишечный тракт еще вполне пытается усвоить то, что вы поглотили за обедом. Вы не должны были бы хотеть есть. Ce qui veut dire que de 7h du matin à 9h le soir, 12 heures, votre То есть système ваш digestif ne s'est jamais arrêté. пищеварительный тракт 12 часов был непрерывной деятельностью. 14 heures. 14. Даже не 12, он дочитал 14 часов. Представьте себя
течение 14 часов непрерывной деятельности. Ce qui veut dire que le repas du soir va avoir un ralentissement de digestion de au moins 30% par la fatigue digestive, de 14 heures de Теперь travail. ваш пищеварительный тракт, который уже в обед работал всего на 70% своей мощи, он понизил еще свою мощь на 30%, так как он устал за 14 часов работы. Alors déjà un ralentissement de 30% par la fatigue digestive. То есть это уже полная перегрузка вашего пищеварительного тракта. Ensuite, je suppose que vous allez dormir et quand vous dormez allongé. И к тому же, все-таки господин Набор считает, что после того, как вы плотно поели, то через час, два, три вы еще и ложитесь спать. То есть теперь вы лежите не в вертикальном состоянии, а вы лежите в горизонтальном. On sait que quand vous êtes allongé, le sang circule 30% plus lentement. C'est voulu. И уверяю вас, что когда вы лежите, то ваша кровь циркулирует на 30% медленнее, чем вертикально. Когда вы двигаетесь, ходите, ваша кровь на 30% циркулирует медленнее. C'est voulu pour que la nuit, le sang irrigue tous les organes plus lentement de 30% pour qu'ils se régénèrent plus Это facilement. обусловлено физиологически. Ночью ваши все абсолютно органы омываются кровью на 30% медленнее, чем в бодрствовании, в состоянии бодрствования, и не просто в бодрствовании, но в состоянии вертикальном. Ce qui veut dire que tous les organes, dont le système digestif, Так как va travailler 30% Да. И plus все lentement. ваши органы пищеварения, которые, в принципе, должны были бы отдыхать, они еще больше напряжены из-за того, что кровь циркулирует хуже и работают, в принципе, в холостую. Ce qui veut dire que le repas du soir va être ralenti de 30% par la fatigue digestive, 30% par la circulation du sang, 60% de moins d'allongement de digestion la nuit. Следовательно, посмотрите, насколько ваш пищеварительный тракт сейчас функционирует хуже, чем во время завтрака. Ce qui veut dire une moyenne, si vous faites le calcul, de digestion de 12 heures entre la salade et le Для того, fromage, чтобы suivant ваш ce que vous mangez. усталый, изможденный пищеварительный тракт все-таки попытался хотя бы частично усвоить те элементы, которые поступили с пищей, ему уже нужно 12 часов работы, непрерывной деятельности. Ce qui veut dire 12 heures, 20 heures, à 9 heures du matin, vous aurez fini de synthétiser à peine 40% de votre repas du soir. Следовательно, к 9 часам утра ваш пищеварительный тракт попытался усвоить 40% того, что вы съели за вечерней трапезой. В 9 часов утра, а вы собираетесь в 7 часов снова завтракать. Alors qu'est-ce que vous voyez dans votre vie là? C'est votre vie, hein? И я вам показываю вашу жизнь, но вашу жизнь в схеме. Вот посмотрите, что вы делаете с вашим организмом. De 7 heures du matin à 9 heures du matin, С 7 часов votre утра système до digestif 9 часов утра вы насилуете свой пищеварительный тракт. et c'est ça la catastrophe de la santé. И уверяю вас, это то, что вызывает катастрофы в организме человека. Alors qu'est-ce qui va se passer dans votre système digestif? Что теперь давайте посмотрим, к чему это приводит в принципе все те органы, которые задействованы в ваш пищеварительный тракт. Donc, le foie, qui est un organe très intelligent, Я уже говорил о печени, говорил, что это самый умный орган вашего организма, который восстанавливается полностью. fabrique un liquide qui s'appelle la bile, à peu près 1 litre par jour pour un adulte de 40 ans. Ваша печень вырабатывает желчь, примерно 1 литр желчи у нормального человека 40 лет. 600 millilitres pour un enfant de 4 ans. И 600 грамм желчи для ребенка 4 лет. Для здорового ребенка. Все это среднестатистические цифры. Cette bile va se déverser par un petit canal dans une poche très musculeuse qui s'appelle la vésicule biliaire. И эта желчь поступает в желчный пузырь. Это такой орган, который растягивается. La vésicule biliaire, en médecine traditionnelle, c'est l'organe repos du foie. C'est-à-dire que quand la vésicule biliaire est pleine de bile, le foie se régénère. И в медицине
желчный пузырь считается органом отдыха, передышки для печени. Когда желчный пузырь наполняется полностью желчью, вся желчь из печени поступила в желчный пузырь, печень в это время регенерируется. То есть желчный пузырь позволяет печени регенерироваться, давая ему передышку для отдыха. Et quand vous mangez quelque chose, quand vous buvez quelque chose, la vésicule biliaire va faire des contractions musculaires pour éjecter la bile qui va se transformer А когда вы en едите, gastrique. то желчный пузырь начинает делать контракции, то есть сокращается, он бывает очень, он из таких очень эластичных мышц состоит, и контракция желчного пузыря позволяет в желчи поступать дальше в желудок. Alors au cours de votre vie, étant donné que votre système digestif ne s'arrête jamais, И поскольку я вам схематично показал, что если вы именно соблюдаете этот ритм питания и едите именно так, ваша печень в принципе не отдыхает ни одной минуты. Ваша печень трудится постоянно в таком жестком ритме, который вы ему навязали. votre vésicule biliaire va faire des contractions musculaires 24 heures sur 24 pour И ваш essayer de желчный пузырь сокращается в течение 24 часов в сутки, тоже абсолютно без передышки. Это гигантский марафон, растянутый на годы и на годы. Les muscles de la vésicule biliaire, les muscles c'est comme un élastique. Oui. А мышцы желчного пузыря – это как резинка, которые растягиваются. Un élastique, vous tirez une fois, il revient dans son état normal. Если вы резинку растянете один раз, любая резинка вернется к прежней форме. Vous tirez 100 fois, il commence à se détendre. Если вы начинаете растягивать эту резинку сотни раз, эта резинка начинает растягиваться, и она уже не принимает ту форму, какую она могла приобрести в начале своей Vous деятельности. tirez 50 ans, 24 heures sur 24, Попробуйте растягивать эту резинку 50 или больше лет, 24 часа в сутки. Что будет с этой резинкой? Резинки не будет. essayez un jour de regarder votre vésicule biliaire en échographie И если вы сделаете экографию вашего желчного пузыря, et vous allez voir, suivant votre âge, les muscles qui se distancent и petit à petit. вы посмотрите как раз на состояние желчного пузыря в зависимости от возраста пациента, то есть ребенок, взрослый и глубокий старец, вы увидите, насколько мышцы растянуты и уже не сокращаются больше. Это как гигантский мешок, который растянулся и больше не способен к сокращению. Pour arriver vers la cinquantaine, avec des muscles complètement flasques qui ne peuvent plus faire des И contractions у musculaires, человека после 50 лет это абсолютно уже мешок, не способный к растягиванию дальнейшему и особенно не способный к сокращению. et votre vésicule biliaire ne sert plus de repos au foie. То есть ваш желчный пузырь первый изменяет печени и не дает возможности печени совершенно отдыхать. То есть он закрывает доступ к отдыху для печени. Et qu'est-ce qui va se passer? Votre foie va fabriquer de la bile en permanence sans avoir le repos de la vésicule. Теперь ваша печень вырабатывает желчь постоянно, потому что эта желчь, не задерживаясь в желчном пузыре, поступает сразу же в желудок. Et votre pauvre foie n'aura jamais de temps de repos pour se régénérer. И ваша бедная печень начинает работать уже на пределе своих сил, так как вы ей не оставляете ни минуты для регенерации. Et n'ayant plus de temps de repos pour se régénérer, qu'est-ce qu'il va faire? Il va se dégénérer petit à petit. И что происходит? Происходит разрушение вашей печени, то есть ваша печень не регенерируется, и происходит разрушение печени. Et plus les années vont passer, plus votre foie ne sera plus capable de synthétiser les éléments И nutritionnels. к чему это ведет? Это ведет к тому, что печень, усталая, совершенно неработоспособная печень, перестает синтетизировать те полезные элементы, о которых мы много раз говорили, витамины, олигоэлементы и аминокислоты, которые необходимы для жизнедеятельности всех клеток всего вашего организма. Donc, conclusion, Заключение. pour ne pas avoir toutes ces carences passées la cinquantaine, certains plus Для jeunes, того, чтобы после 50 лет в вашей жизни вы не почувствовали, что ваш организм дает сбой во всех направлениях, il faut prendre un bon petit déjeuner le matin avec un peu de tout, parce que vous нужно взять synthétiserez с tout. самого начала себе за правило хороший плотный завтрак,
когда вы можете себе позволить съесть все, что будет на пользу вашему организму, а не во вред ему. Le midi, il faut déjà éliminer les éléments indigestes, trop lourds à digérer, qui allongent le temps de digestion. Что касается обеда, вы должны уже относиться к нему выборочно и постараться не есть то, что особенно затрудняет работу пищеварительного тракта, не есть такие элементы, которые будут долго-долго перевариваться и тормозить работу печени. Et le repas catastrophe, qui est le repas du soir. И ваш ужин, который, как вы сами знаете, нужно отдать врагу. C'est le repas qui va vous apporter 20 ans de vie en plus ou 20 ans de vie en plus. От вашего ужина зависит, будете ли жить вы на 20 лет больше или на 20 лет меньше. А самое главное, если вы даже будете жить эти 20 лет, то как вы ее проживете к старости. Le repas du soir, il faut éliminer tout ce qui est indigeste, il faut manger que des choses rapides à То digérer. есть, если вы едите что-то за ужином, то тогда тщательно выбирайте, что вы едите. То, что быстро усваивается и не заставляет работать весь ваш пищеварительный тракт до утра в холостую. Alors, deux choses à éliminer au repas du soir, que je vous Что conseille нужно vivement. абсолютно точно убрать из вечерней трапезы? La première, ce sont les graisses saturées animales. В первую очередь это животные жиры, особенно сверхжиры. Alors, dans les graisses saturées animales, il y a beaucoup de choses. Hein. En premier, Что-то очень много входит, вот можно назвать, что входит в эти животные жиры. en premier, les produits laitiers. В первую очередь, все, что связано с молочными продуктами. Le lait, le beurre, si je vous disais toutes les maladies qu'apporte le beurre animal, jetez votre boîte de beurre en 30 secondes. Особенно масло, вот то сливочное масло, которое, так сказать, вы потребляете. Ни в коем случае не есть его вечером. Le beurre, c'est fait avec quoi? Avec le fin du gras du lait. Потому что масло – это конечный продукт молока, то есть все, что не нужно для организма в вечернее время, сосредоточено в маленьком кусочке масла. C'est l'aliment le plus cancérigène qui existe au monde, le beurre И animal. масло – это самый канцерогенный элемент, который существует в мире. Les fromages, jamais le soir, jamais le soir. И, конечно, сыры. Ни в коем случае не ешьте Impossible à вечером сыр. digérer. Потому что этот сыр вы никогда, ваш организм его не усвоит, но он нанесет ему огромный урон. Fromage, le matin, au petit déjeuner, jamais le soir. Хорошо съесть кусочек сыра, особенно если вы его любите, утром. Ешьте сыр утром. Les graisses des viandes, si vous voulez manger un peu de viande le soir, faites-le griller, enlevez la graisse. Если вы хотите съесть кусок мяса, пожалуйста, но только обжарьте его для того, чтобы весь верхний слой жира ушел. Для того, чтобы вы ели только красное мясо. Ни в коем случае не ели жир. Les charcuteries, vraiment. Ни в коем случае не ешьте колбасные изделия вечером. Vous savez que 2 grammes de graisse animale au repas du soir, 2 grammes, c'est pas beaucoup, hein. 2 grammes. Вот представьте себе, вы вечером съели 2 грамма животных жиров. Всего 2 грамма. Вы можете не заметить эти 2 грамма. 2 grammes de graisse animale au repas du soir va monopoliser pendant 12 heures 45% de votre potentiel И digestif вот pour эти 2 essayer. грамма ваш пищеварительный тракт бросит 45% своих сил для того, чтобы попытаться усвоить эти 2 грамма животных жиров. Pour essayer d'éliminer ces 2 grammes de graisse И qui ne servent à rien dans votre при corps. этом не усвоить, а выбросить из организма поглощенные 2 грамма жира. Организм, вы сами не заметили его, но ваша печень с этим борется в течение 12 часов. Et alors le soir, surtout ce qu'il faut éliminer également, ce sont les sucres raffinés. И второй элемент, который ни в коем случае не надо есть вечером, это рафинированный сахар. Coca-Cola, petit sucre dans le café, petit gâteau. То есть это может быть или маленький кусочек торта, или просто сахар, который вы положили в ваш чай или в ваш кофе, или ребенку дали стакан кока-колы. 10 grammes, c'est-à-dire un sucre dans un café, 10 grammes de sucre raffiné, 10 грамм рафинированного сахара va monopoliser pendant 12 heures de la nuit 40% de votre potentiel digestif. монополизирует 40% потенциала, оставшегося потенциала вашего желудочно-кишечного тракта.
Vous essayez d'éliminer ces 10 grammes de sucre qui ne servent à rien dans votre corps. И при этом представьте, что этот сахар, он ни в каком виде не будет усвоен. Нет, у вас ваш пищеварительный тракт на 40% потенциала бросит на то, чтобы вывести из организма эти ненужные 10 грамм сахара. Donc qu'est-ce qu'il faut manger le soir? Des choses qui se digèrent vite. Значит, что же все-таки можно съесть вечером? То, что можно легко усвоить организмом. Des salades, toutes les salades. Любые салаты. Des légumes verts cuits. При этом овощи зеленые, но только отварные. Des céréales complètes, cuites à la vapeur. Или же можно все, что... То есть можно злаковые культуры, злаковые. Ou que des fruits. Или только фрукты. Попрощайтесь с печенью. Да, и сихра также вводил и le vin rouge. Le vin rouge, la marinière, c'est 45 degrés. Un vin rouge, c'est combien? 11-12 degrés. Считайте градусы. Если коньяк, арманьяк 45 градусов, водка примерно столько же, вино все-таки 11 градусов. Значит, можно 4 раза, больше раз в неделю. En plus, le vin rouge, par les protéines du sein qu'il y a dedans, annule un petit peu l'effet de l'alcool au niveau К тому de... же красное вино из-за протеинов, содержащихся, оно как бы ингибирует, то есть тормозит действие алкоголя. Красное вино гораздо полезнее, чем коньяк. Un verre, pas de litre.